Представляем вашему вниманию инновационный подход к отделке камина, который сочетает в себе современные тенденции дизайна и премиальное качество. Поверхность вытяжки камина уже загрунтована фоновой краской в благородный изумрудно-зеленый оттенок. Этот цвет является одним из самых популярных в современных интерьерах и придает камину изысканный вид. Сейчас мы наносим валиком бархатную краску того же оттенка. Для равномерности сделаем это 2 раза. Для нанесения финишного слоя будем использовать морскую губку. Этот метод тампонирования позволяет создать уникальный рисунок и текстуру, которые невозможно повторить. Мы сгладим поверхность венецианской кельмой, чтобы придать ей законченный вид. Современный, красивый и стильный камин, который станет настоящим украшением вашего дома. Этот проект выполнен с использованием премиальных материалов и технологий, которые обеспечивают долговечность и высокое качество отделки.